Привет, я подсяду. Итак, здрасте. Я приобрел клавиатуру. Вот это она. Red Dragon Daxa Mechanical Gaming Keyboard. Я ее даже не вскрывал. Вскрываю при вас исключительно. Сейчас мы проведем обзор на эту клавиатуру, покажем, что она умеет. Ну, клавиши как нажимаем. Вот, какие там есть клавиши, как они нажимаются, да, ее основные характеристики и прочее. Ну, как это обычно бывает в обзорах, это мой второй обзор, если честно. Первый я записывал исключительно для одного человека и исключительно по одному товару. Нас встречает вот такая вот клавиатура в пупырочке. Достаем ее. У нас в комплекте сама клавиатура, соответственно, с проводом, что немаловажно. Вот, у нас есть две штучки, чтобы снимать клавиши с клавиатуры. Одна металлическая, другая пластмассовая. Помню, покупал себе клавиатуру, там была пластмассовая, и она сломалась же на первой же клавише. Это наверняка у нас... Ножичек не взял, дебил. Да, это у нас дополнительные клавиши. Вот, запасные, так сказать. Чтобы, если мы разозлимся в доте, например, да, дополнительные клавиши, чтобы если мы расхерачили клавиатуру, то могли заменить. В комплекте идет 5 штук. 5 штук. Что интересно, то что здесь погнуты у нас контакты на этой клавише. Это, скорее всего, я как-то, когда взял их в руки, погнул, но неважно. В любом случае их можно обогнуть обратно. Все будет здорово. Далее. У нас в коробочке осталось вот такой вот Ziploc пакет. Довольно хороший Ziploc пакет, качественный, таких давно не видел. Вот, не целлофанка какая-то, не бумага, вот так вот не порвешь его, это хорошо. Далее у нас идет наклеечка Red Dragon. У нас идет, я так понимаю, это гарантийный талон. И, соответственно, это instruction. Прежде всего, хочу вам сообщить, да, эта клавиатура не супер дорогая, Red Dragon, сразу понимаем. Вот, я ее приобрел на Яндекс.Маркете, она стоила тогда 2700. Я воспользовался промокодом еще, и у меня вышло ровно 2000 рублей. Вру, 1990. Сейчас же эта клавиатура стоит 3500 на том же Яндекс.Маркете. Что мы еще смотрим? Мы смотрим, у нас провод такой толстенный, просто охренеть, какой толстый провод, это хорошо. Вот, у нас такой вот штекер позолоченный, это интересно, это хорошо. Вот, и сама клавиатура видим, да, такие вот клавиши, сразу слышно то, что это механика. Давайте попробуем снять клавиши. Сразу же возьмем металлическую, потому что нахрен нам этот пластик ваш. Возьмем сразу же, давайте наши классические клавиши WASD. Сняли. Вот такая вот клавиша у нас с двух сторон. И сама клавиша, ее механизм, да. Видите. Сама клавиатура регулируется по высоте. Ножки у нас прорезиненные, это клево. Клавиатура не будет по столу елозить, от любых прикосновений. Ставим обратно клавишу, но все-таки пользоваться этой клавиатурой. Че? Она все уставилась? Хуйня. Вот. В целом, почему именно эта клавиатура?
Просто потому что. Почему взял конкретно ее я? Мне нравится дизайн. Такая простенькая, да, ровненькая клавиатура с минимумом таких элементов практически. Самое важное для меня то, что она маленькая в том плане, что здесь нет нампада. Нампад мне, во-первых, не нужен, во-вторых, он мне мешает на столе. Клавиатура как бы неровно стоит и занимает весь стол. Стол у меня маленький. Маленьким людям маленькие столы. Я думаю... Нет, я не думаю. Конечно же, у клавиатуры есть подсветка. Да, как бы сейчас я не могу никуда воткнуть, чтобы показать. У меня тут... Ну нет. Нет USB порта. Вот. Клавиатура светится всеми цветами радуги. Как-то, по-моему, не очень всеми и как захотите вы. Да, но светится. Давайте тогда сразу же перейдем к подключению и к тестам. Каким тестам? Тест клавиатуры. Какой там может быть тест? Тест в доту, типа вот этот вот. Кстати, мой вам совет. Если будете херачить клавиатуру, херачьте где-то вот в этой области, да, потому что тут, во-первых, меньше всего клавиш, во-вторых, мы не так часто их используем, эти клавиши. Вот здесь мы максимум используем print screen. And del мы вряд ли используем. Del еще может быть. Но опять-таки, если мы расхерачим эту область, то у нас есть запасные клавиши, 5 штук, да? Ну что, подключим клавиатуру, посмотрим, как она светится, работает ли вообще. Мы сейчас прожмем все клавиши на этой клавиатуре. Проверим их, каждую, по 2 раза. Слышите колокола? А я слышу. Кому интересно, размеры и вес клавиатуры. Длина кабеля 1,8 метра, вес 900 грамм, почти килограмм клавиатура весит. Ширина 360 мм, высота 36 мм, глубина 130 мм. Проверяем качество материала. Ну, пахнет как бы новенькой клавиатурой, но прям какого-то такого ёбнутого пластика здесь нет. Вроде бы хороший пластик. Все, пойдем подключать, ты заебал.